Ночью дождливой, ночью осенней, в хмурую жуткую тьму, полем, проселком, глухою деревней, страшно идти одному. Поле, как море, недвижно застывшее, нет ему имени, прозвища нет, лужи заплывшие, ветлы поникшие, кажут пути незнакомого след. Выйдешь к селению так родственно близкому, тихо, как в склепе, забытом окрест, изредка звякая по мосту низкому, мерно проедет казачий разъезд. За угол спрячешься тенью пугливую, слышишь, как мать за стеной говорит: «Спи, мое дитятка, ночью дождливую, только нечистая сила не спит». По мосту едет толпою суровою, звякает, ропщет дозором во мгле, где наступит, там каплей багровой, кровью останется след на земле. Снова все тихо, с надеждой упорною, брови нахмуря, глядишь на восток, ждешь, не сверкнет ли за тьмою бездонной первых лучей золотой огонек. Вместе с зарею пойдешь стороною, беглый преступник, как серая тень, полем, проселком, опушкой лесною, дальше от зорких чужих деревень.